Георгий Михайлович, это просто летчик-космонавт, этим все сказано. То есть это колоссальное совершенно звание. Но он был с юмором, просто состоящим юмором, это правда. И он говорил, что я брал ваши мелодии, вашу кассету в космос, потому что ваша импровизация, когда вы играете совместная импровизация, она дает мне какие-то идеи и какие-то мысли, понимаете? И именно вот это ему нравилось. И он меня спросил, что такое вообще блюз? Я говорю, Георгий Михайлович, понимаете, есть такая разница между блюзом и попсой. Дайте я вам сейчас расскажу, и все поймете сразу. Блюз – это когда хорошему человеку плохо, а попса – это когда плохому человеку хорошо. Вот, и вообще говоря, конечно, вот, как ты ему сказали, что вам хотелось в космосе повеситься? Он говорит, да, ну как? А потом как-то он, я даже не думал, что они были друзьями или, может, знакомыми. Как-то говорит, Олег, Юрий Гагарин подходит ко мне и говорит, Жора, ты представляешь, что Хрущев на каком-то заседании в Кремлевском дворце съезда подходит ко мне и говорит, Юрий, только скажи честно, к окну отводит его, ты Бога ты видел там, нет? Это было правда чудо в те времена? Гагарин говорит, видел. Хрущев говорит, я так и знал, только никому об этом не говорил. Потом проходит время, говорит, Жора, ты представляешь, он был там, конечно, и в Китае, и в Америке, и в Италии, и в Риме, и, конечно, попадает в Ватикан. Жора говорит, такая же ситуация, ты представляешь? Подходит ко мне Папа Римский и тоже говорит, спрашивает, вы там лорда видели, господин? Он говорит, нет. Он говорит, я так и знал, только никому об этом не говорил. Дорогие друзья, я сыграю быстро, чтобы вас не утомлять. Мелодия, которая, конечно, нравилась ему, одна из них называется «Это нам нужно играть все время» «Summer Time», то есть летом. И вторая мелодия – это «Я верю, друзья, в караваны ракет». Но караванов раньше не было, раньше были одни верблюда, когда эта песня была сочинена. Поэтому она будет, так сказать, вместе с той мелодией, которая называется «Summer Time» и «Караван», который вот написал Хуан Тизол, исполнял Дюк Эллингтон. Я играю один, без аккомпанемента, ну так уж, простите тогда.